Так, приветствую вас на своем канале. И в этот раз, или в очередной раз, буду снимать видео про Passat B3. Суть видео в том, вот как видите, я порезал, морду своему Passatику. Объясню для чего, а там уже сами решите, стоит ли портить. Может, у кого тоже есть такое желание попортить морду. Объясню, для чего я делал и почему. Начну с того, что у меня грелся мой Passat B3. У меня была повреждена нижняя губа. Самой губы, вот этих решеток всех у меня не было. Когда я купил свой Passat, естественно, я покупал его с рук, не с наважи. Уже немножко даже видно, что я попортил эту решетку. Котика сбил. Да, только, по-моему, котика сбил. Когда не было той губы, ее было сложно достать. Например, если можно было достать, то там требовали слишком большую сумму. И я решил дать больше воздуха, естественно, сделать вот такой прорез. Прорез для того, чтобы поступил туда на радиатор большое количество потока воздуха. Но я думал, будет лучше охлаждаемость радиатора. Плюс нужно было придумать что-то, чтобы было более-менее красиво. Ой, блин, и долго я вырезал эту решетку, чтобы было вот так вот красиво. Не знаю, но мне нравится. Как кто, напишите в комментарии, кому нравится, кому нет, тоже будет интересно почитать. Дело в том, что я это все вырезал, видите, какой объем. Большая площадь, все на радиатор вроде бы попадает. Здесь я уже хотел эту саму раму порезать, чтобы туда еще больше шло воздуха. Все это зря. Вот только что поменялся внешний вид. Как кому нравится. Мне, к примеру, нравится, но хотелось бы, если честно, не резать. Но мне как бы пришлось. Я никого не спрашивал, ни на форумах ничего не нашел такого, поможет, не поможет. Взял, просто обрезал и все дела. И думал, что мне она поможет. На самом деле, нифига, вот этот тюнинг не помог. Вообще нифига не помог. Только испортил я внешний вид. Так что, если кто надумает резать данную решетку для того, чтобы пошло бы лучшее охлаждение на радиатор, нет, ребята, нифига не поможет. Сами видите, какую площадь я обрезал. И оно ничего, абсолютно, ни капельки не помогло. Так что, если у вас идет какой-нибудь нагрев, не какой-нибудь нагрев двигателя, сразу решайте вопросы с этой губой, чтобы она была целая у вас. Полностью целая. Плюс губа это большую роль играет, потому что я изначально сделал вот эти решетки, восстановил. Стало чуть лучше охлаждаться. Но без губы этой все равно было не то. Все взаимосвязано. Вот эта губа и вот эти решетки, которые все направляет поток воздуха именно на радиатор. Вот этот захват. Больше вам ничего не поможет. Конечно же, есть и другие причины нагрева двигателя. Так, вторая причина нагрева — это может быть термостат. Термостат может заклинить в закрытом состоянии или просто выйти со строя. И то есть она будет гонять нашу охлаждающую жидкость по кругу, по двигателю, и, естественно, будет нагреваться. То есть здесь на большой круг она не будет уходить. Естественно, у вас будет двигатель нагреваться. В первую очередь это нужно термостат проверить. Или наоборот. Если, например, машина долго греется, я не знаю, полчаса и на одно деление не поднимается, то термостат может заклинить в открытом состоянии, и то есть не закрываться. И то есть, например, в мороз вы вообще заколебетесь нагревать этот двигатель, чтобы ваша печка начала греть. У меня, кстати, и так было, и так было. И еще один нюанс уже заодно хочу показать. Например, если у вас патрубки, да, у меня же машина прогрета, патрубки, как вы видите, они мягенькие у меня. А если у вас патрубки как каменные, их просто не нажать, то не пугайтесь сразу, не разбирайте двигатель, не меняйте там прокладки. Можно всего лишь поменять вот эту крышку, обыкновенную крышку. Расширительный бачок, услышали немножко, если было слышно, шипнуло раз, и все, давление упало вообще. Данная крышка тоже играет большую роль. Вот здесь стоит клапан.
он тоже может перестать работать. Не знаю от чего. Просто нужно ее поменять, эту крышку, и все дела. Как у меня было, к примеру. Тоже патрубки становись, я уже испугался, думаю, да ладно, не буду кидаться в панику. Купил, у меня стояла, кстати, черная. А нет, уже нету, я ее выбросил. Она здесь еще лежала. Стояла черная такая крышка. Вот я купил, она там стоит около вроде бы $3 или что. Или что-то. Просто ее взять, попробовать поменять, и все дела. Да и плюс можно понять, если у вас там пробило прокладку, открываете вот эту крышку, доливаете тосола до нормы и заводите автомобиль и пробуйте кого-нибудь, чтобы хорошенько газанул. И если у вас будет пробита прокладка, то здесь начнутся такое шипение, бурбуление, как будто у вас здесь варится суп. Вроде бы все причины рассказал нагрева и недогрева. Потому что кто-то там писал, показывай все. Вот что вспоминаю, то вам и показываю. Возможно, кому-то будет и полезно. В принципе, на этом и все. Опять напоминаю, что не спешите резать решетку. Не решетку, а эту вот морду портить. Для того, чтобы типа она будет лучше остывать. Радиатор ни хрена лучше остывать не будет. Исправляйте. Или ищите проблему здесь, в этой лупе, юбке, губа, как кто называет. Но у меня тоже там со всякими шурупами уже все. Я нашел так более-менее целую. Но уже со временем она тоже у меня полопанная, попали. И котики здесь бегают, и собачки. И кого только не встретишь. Можно даже встретить дикую жирность. Короче, всем спасибо за просмотр. Всем всего хорошего и пока-пока. До встречи.